Набор интересных решений ЖК «Жемчужина», часть 7. Смотрите предыдущие и следующие видео, там много интересного. И у нас спальня вот такого вот вида. Еще пока что здесь не собрано все, ну, еще пока что люди и не заехали. Да, у нас около кровати интересное очень бра, такое динамичное и чуть-чуть винтажное. И наш латунный вот это вот прием из предыдущих решений. Также и здесь аккуратненько сделан подоконник. Вот такой вот под латунь. И у нас рабочая зона тоже сделана в этом же материале. Очень красиво получается. Здесь такой скос акцентный. Ну и, соответственно, дизайнерский радиатор аккуратненький, красивенький висит здесь.